Еще одна насыщенная неделя выдалась для мировых рынков. Мы получили множество данных по занятости в США, а также по инфляции, которая все-таки упала. Реакция на это была в принципе положительная, S&P 500 пробил новые хаи, техсектор восстановился. Да, под конец недели подсел, но тем не менее в плюсе. А вот биткоин и крипта, как всегда, отдельная история. Биткоин отыгрывает паттерн красного августа и падает ниже уровня 63 тысячи. И сейчас наступает новая фаза на рынках, когда все эти данные перевариваются, оцениваются реальные шансы на повышение ставок ФРС, и фонды принимают решение, куда же двигать капитал дальше. Ведь несмотря на последние отчеты, данные не самые приятные. Инфляция по-прежнему высокая, учитывая, что этот отчет был за период, когда нефть торговалась ниже уровня $80 за баррель. Тем временем вопрос с Ормузом до сих пор не решен, пролив закрыт и нефть держится почти на уровне $90, а Трамп и вовсе говорит, что скоро США объявят Ормуз своей территорией. И когда мы наконец закончим громить Иран, который прямо сейчас терпит сокрушительное поражение, совсем скоро я официально объявлю Ормузский пролив территорией Соединенных Штатов. Сложив все это вместе, мы получаем по-прежнему высокую инфляцию, нулевые шансы на снижение ставок ФРС и дорогую нефть. Но с другой стороны, фонда пробивает хаи, а биткоин входит в фазу консолидации в диапазоне 62-65 тысяч. И тут хороший вопрос. Как же рынки поведут себя на следующей неделе? Акции идут в коррекцию и биткоин продолжит падать, или же наоборот? Сегодня мы это и разберем. Все максимально по делу, последние отчеты и их влияния, мои торговые идеи по нефти, фонде и битке на следующую неделю. А также в конце я поделюсь с вами одной интересной акцией, которая производит чипы для ИИ, дата-центров, авто и промышленности, у которой 19 числа опубликуют отчет по выручке. Ожидается около 3,93 миллиарда, и данные вполне могут оказаться выше уровня 4 миллиарда долларов, учитывая последний рост ее спроса, что очень хорошо для такой небольшой компании. И это может дать рост от 10 до 15% за сутки, сразу после отчета. И подробно расскажу, как я буду ее трейдить. Так что смотрите видео до конца, обязательно поддерживайте лайками и комментарием. $10 за прошлый коммент получает этот пользователь, а мы начинаем. Итак, друзья, сразу хочу пройтись по последним экономическим данным, которые публиковались на этой неделе. И, кстати, они оперативно выходили у меня в телеграм-канале. Причем до публикации я четко писал, какая будет реакция рынков на те или иные данные. В Telegram также есть много моих сделок, аналитика рынка и торговую идею по акции ADI, о которой будем говорить дальше, разберу именно там. Ссылка есть в описании. На этой неделе мы получили сразу несколько важных данных по американской экономике, и в целом они оказались скорее позитивными для фондового рынка. Потребительская инфляция ИПЦ в июле выросла всего на 0,1% за месяц, а годовая инфляция замедлилась с уровня 3,5% до 3,4%, и в принципе совпала с прогнозами. Еще важнее базовая инфляция. Без продуктов и энергии она составила 2,5% против 2,6% месяцем ранее. То есть цены все еще растут быстрее, чем хотелось бы ФРС, но направление правильное, инфляционное давление постепенно снижается. Еще сильнее рынок удивил PPI, инфляция на уровне производителей. В июле цены производителей вообще не выросли, то есть 0% за месяц, хотя рынок ожидал примерно 0,2%. А годовой PPI замедлился с уровня 5,5% до 4,7%. То есть компаниям становится сложнее повышать свои цены, а значит вероятность того, что через некоторое время этот рост цен перейдет на обычного потребителя, постепенно снижается. Теперь рынок труда. Безработица осталась низкой, 4,1%, но участие в рабочей силе с начала года тоже снизилось. Получается довольно интересная ситуация. Компании почти не увольняют людей, но и активно нанимать новых сотрудников тоже перестали. И вот здесь мы подходим к ФРС. Еще совсем недавно рынок серьезно обсуждал новое повышение ставки в сентябре из-за высокой инфляции. Но слабый рынок труда плюс два достаточно мягких отчета по инфляции резко снизили эту вероятность. После публикации PPI рынок оценивал вероятность того, что в сентябре ФРС оставит ставку без изменений примерно в 68%, а вероятность повышения всего около 32%. Хотя недели ранее вероятность повышения была около 55%. То есть базовый сценарий сейчас это то, что ФРС берет паузу и наблюдает за экономикой.
Для фондового рынка это в целом хороший сигнал, но при этом главным нестабильным фактором для инфляции остается нефть. Бренд по-прежнему торгуется почти на уровне $90 за баррель, и это важно, потому что дорогая нефть постепенно увеличивает стоимость топлива, перевозок и производства, а значит может снова подтолкнуть инфляцию вверх. Поэтому если нефть закрепится выше уровня $90 и продолжит расти, на фоне всех этих непоняток и ударов по танкерам на Ближнем Востоке, есть большая вероятность того, что инфляция возобновит рост. То есть сейчас данные по инфляции и рынку труда выглядят позитивно, но нефть остается главным риском, который способен довольно быстро изменить эту ситуацию, как мы это уже видели в начале июля. А зная Трампа и нежелание Ирана подписывать сделку, такой сценарий более чем возможен. Фонда переварила эти отчеты положительно, чего, к сожалению, нельзя сказать про биткоин. Пока акции техсектора давали 5, 10 и даже 12% роста за один день, биткоин просто стоял, в принципе, как и весь крипторынок. И это в очередной раз подтверждает мои слова из этого ролика, где я говорил, что сейчас обязательно стоит интегрировать в свою торговлю инвестиции акции, которыми вы можете торговать 24/7 через нашего партнера BitGet. На платформе доступно более 500 акций с ценой 1 к 1, а сейчас только для наших подписчиков проходит конкурс с общим призовым пулом в $13 500 и подарком брендовых часов стоимостью в $7000. Так что регистрируйтесь, торгуйте, получайте подарки, ведь только за регистрацию и депозит вы сразу получаете $100. Да, биткоин ушел в консолидацию вместе с альтами, и по сути крипта стоит. Поскольку сейчас я делаю активный упор на трейд, для меня такое вялое движение вообще не привлекательное. Накапливать в спот можно, но трейдить тот же биткоин с 3% движением за неделю не особо интересно. Кто-то скажет, так есть же мемы, или как, например, некоторые под прошлым топом писали, что зачем я просто перечислил топ-5 альтов с CoinMarketCap, если лучше находить низкокапитализированные монеты с потенциалом на 5-10 иксов. Друзья, я прекрасно понимаю желание каждого найти среди всего этого мусора алмаз и заработать. Но давайте честно, сейчас хороших новых фундаментальных проектов на рынке просто нет, и в целом крипта никогда не была фундаменталом. Вы думаете, тот же BlackRock просто так выделяет под крипту максимум 1% от своих инвестиций, причем это только в биток и эфир, никаких мемов и альтов. Я перечислил те монеты, которые покупаю сам и долгое время их накапливаю. Я не хочу загонять свою аудиторию в какие-то мемы и непонятные альты, которые схлопываются за неделю. В крипте сейчас можно делать ставку только на фундаментал, и это железно. Ведь если он не выживет, то поверьте, никакой ваш альткоин и иксы тем более. С трейдингом такая же история. Торговать на мемах, которые скачут вверх-вниз по желанию маркетмейкера и манипуляторов, все равно, что играть в казино. Такой рынок не поддается никакому анализу, в отличие от тех же акций, которые реагируют на отчет и экономические данные. Они хотя бы более предсказуемы. И именно поэтому я делаю упор на трейдинг-фонды. Кстати, в комментариях можете написать свое мнение по этому поводу. Честно говоря, интересно, что думаете вы. Так что на следующей неделе я буду следить за Nvidia, SpaceX, Microsoft, Google и Apple. Nvidia сейчас торгуется около уровня $225. 27 августа выходит отчет, рабочий диапазон у нее $220-240, и если перед отчетом или после него цену разгонят к уровню $235-240 и поддержка покупателя слабнет, я буду готовиться к шорту. Потеря уровня $220 очень быстро приведет к снижению в диапазон $210-212. SpaceX торгуется около $140, ключевой диапазон 135-150, пробой выше уровня 150 сразу же дает потенциал на 160-170, а уход ниже области 135 потенциально приведет к диапазону $120-125. Что касается Microsoft, то он торгуется около $495, я слежу за зоной 485-510, и если цена не закрепится выше уровня $505-510, то вполне вероятна коррекция к уровню 485, диапазону $470-475. Google движется около $346, рабочий диапазон $335-355, пробой выше уровня 355 дает хороший потенциал на $365 и $370. И вот что интересно по Apple. Акция торгуется около $306, и перед презентацией нового iPhone, который будет 9 сентября, я слежу за зоной $300-320. Здесь я заранее готовлюсь именно к шортам после презентации, ведь у Apple после крупных презентаций часто возникает классическая продажа новостей. Если цену разгонят к уровню $315-320, а после презентации начнется фиксация прибыли, то можно искать шорт возле уровня 300, 290 и $295. Все эти и многие другие акции в ближайшей неделе мы будем трейдить со всеми участниками нашей подписки Coin22 Pro, где ежедневно предоставляются готовые сделки и точки входа. На этой неделе мы активно лонговали рынок,
а уже под конец недели зарабатывали на шортах. И как всегда уже подготавливаем новые прибыльные позиции на следующую неделю, ведь хорошо, что фонда дают волатильность. Спот сейчас стоит, альты в минусе, и для этого мы помогаем ребалансировать портфели и подключаем трейд, чтобы компенсировать все эти просадки. И как показывают результаты участников ПРО, мы даже выходим в плюс, причем за очень короткий промежуток времени, ведь все дело в правильном распределении вашего капитала, а не просто ждать, пока все вырастет. У нас есть обучение, сопровождение и поддержка 24/7. Лучший и единственный такой сервис на рынке. А все, кто желает стать частью нашего большого сообщества, переходите и напишите нам по ссылке в описании. Теперь, друзья, я бы хотел поговорить про нефть. Бренд сейчас держится около $89 за баррель, несмотря на напряженность на Ближнем Востоке. Причина в том, что рынок одновременно оценивает два противоположных фактора. С одной стороны Иран, Ормузский пролив и риск перебоев поставок. А с другой стороны рынок видит слабый мировой спрос, высокие запасы нефти в США и вероятность постепенного восстановления поставок. Именно это пока не позволяет бренду уверенно закрепиться намного выше $90. Поэтому текущие $89 это по факту баланс между геополитическим риском и слабым спросом. Но может ли нефть уйти выше уровня 90? Конечно же да, и потенциал есть. Если ситуация на Ближнем Востоке ухудшится, а как мы видим она может ухудшиться в любой момент, появятся новые атаки на нефтяную инфраструктуру, бренд вполне может уйти в диапазон $90-95. И в этой ситуации все будет зависеть от новостей. Если же говорить о трейде, то ранее планировал рассматривать лонг от уровня $74. Но цена этот уровень нормально не заретестила и ушла вверх без меня. Догонять движение сейчас уже не вижу смысла, наоборот, после такого роста интереснее становиться в локальный краткосрочный шорт от сопротивления. Сейчас я наблюдаю за диапазоном $84-85. Если в этой области мы видим слабый локальный спрос, то можно будет рассматривать движение обратно вниз, но входить сейчас я пока не буду. На Ближнем Востоке ситуация остается нестабильной, поэтому лучше дождаться понедельника, посмотреть, как откроются рынки и какую реакцию цена покажет на сопротивление. И мой сценарий заключается в том, что шорт можно открыть на уровне $84-85,5, первая цель это $80-81, основная цель $76-75, то есть потенциал движения более 8%. Конечно же буду страховать себя стопами в области $86 и $87. То есть наша задача простая: дождаться сопротивления и подтверждения слабости покупателей, а после этого уже входить в шорты с потенциалом чистого движения 5-8%. По биткоину ситуация пока остается достаточно вялой. Цена уже некоторое время консолидируется в диапазоне 62-65 тысяч и особых покупок мы не видим. Для меня ключевой зоной сопротивления остается уровень 64,5 и 65,5 тысяч долларов. Пока биткоин торгуется ниже этих уровней, моя идея шортом примерно текущих значений в район поддержки 60-58 тысяч на август-сентябрь остается в принципе актуальной. При этом входить сейчас я пока не спешу. На выходных ликвидность ниже, поэтому движение может быть более хаотичным и давать ложные пробои, как это происходило раньше. В понедельник я посмотрю, как откроется крипторынок, как откроются американские фьючерсы и сможет ли биткоин вернуть уровень 65 тысяч. Если снова давления покупателей не будет, то это будет хорошим подтверждением, чтобы войти в шорт прямо по текущей цене. И основная цель 60 и 58 тысяч. В этой зоне уже буду смотреть на реакцию цены, будем смотреть, есть ли там поддержка и возможно фиксировать позиции. Если же нет, продолжим держать дальше. Если биткоин уверенно закрепится выше уровня 65 и 66 тысяч, то здесь уже, конечно, придется пересматривать мой сценарий. А теперь, друзья, самое интересное. Моя одна из лучших торговых идей на следующую неделю. 19 августа компания Analog Devices опубликует квартальный отчет до открытия рынка. Это крупная технокомпания, которая производит чипы для промышленности, автомобилей, дата-центров, а также ИИ. Сейчас рынок ожидает примерно 3,92 и 3,93 миллиарда долларов выручки и около 3,33-3,34 доллара прибыли на акцию. На мой взгляд, для реальной сильной реакции желательно увидеть выручку выше 4 миллиардов и прибыль на акцию в районе 3,40, 3,45 и выше. Такой сценарий вполне возможен. В прошлом квартале компания уже показывала сильные результаты, а направление дата-центров продолжает быстро расти и спрос на продукцию этой компании есть. Поэтому здесь я в первую очередь буду смотреть именно в сторону лонга. Работать я планирую по следующей схеме. Перед публикацией отчета выставлю лимитные ордера на покупку на несколько процентов выше текущей цены. Идея в том, чтобы позиция открылась только в том случае, если после выхода сильных цифр акция резко пойдет вверх.
Текст ставить не планирую, потому что во время отчетов движение может быть очень сильным, и я не хочу заранее себя ограничивать потенциальной прибылью. Дальше уже буду смотреть по реакции цены и фиксировать позицию вручную. На прошлой неделе я уже работал по такой же схеме SanDisk и WDC, только там была идея в обратную сторону. Компании публиковали отчеты, акции резко пошли вниз и в итоге потеряли более 10%. Поэтому здесь логика такая же. Не пытаться заранее угадать результат отчета, а заранее подготовить ордер и подключиться только к сильному движению. Если компания покажет выручку выше уровня 4 миллиарда долларов, хорошие цифры по прибыли и сильный прогноз на следующий квартал, это может стать хорошим поводом для резкого движения вверх. Именно такое движение я и буду пытаться поймать, что в принципе вы также можете сделать. И кстати, если бы вы хотели больше вот таких разборов отдельных компаний и то, как можно зарабатывать на их акциях, дайте мне знать в комментариях. Ну и лайк также можете поставить. Более подробно перед открытием сделки по ADI буду писать в своем телеграм-канале, где есть все новости и вся актуальная информация. Так что подписывайтесь. Вам большое спасибо за внимание и вашу поддержку. Всем желаю удачи, хорошей следующей недели. До скорых встреч.